Сегодня 1 марта, и я врываюсь в весну с новым ароматом от Kilian Angel Share. Водитель закурил сигарету, а сейчас холод еще, наверное, я открыла окно, март. И вот это ощущение, когда папа в машине курит зимой. Давно я маленькая была, а папа бросил курить лет 15. Потом скучаю. Дома, когда не солоную, выжимаешь из соки. Баку. Любимый. Кто такой Баку для меня? Я знакома с ним с самого детства. О нем мне рассказывала моя дорогая прабабушка Лида. Она была русской бакинкой. И уже после своих 25 лет, после войны, выйдя замуж за моего прадедушку, переехала в Украину. Когда она покидала этот мир, она просила привезти ее домой, на что я ответила: «Бабушка, ты же уже дома». Она мне сказала: «Домой, в Баку». Для меня в детстве из ее рассказов Азербайджан был где-то очень рядом, и это был и мой дом тоже. Ведь вся эта вкуснятина, которую она пекла, была по тамошним рецептам. И салат из сырых овощей с чесночком, и садж, и многое другое. Меня Баку всегда позвал своим изысканным способом. И за последние уже 10 лет это мой юбилейный визит сюда. И каждый раз все те же эмоции при посадке самолета. Сердце выскакивает из груди от счастья в предвкушении этой встречи. Что для меня Баку? Это запах Каспийского моря и нефти. Это буйный, но мягкий ветер. Это огни. Это сладкая лукавость, на которую даже не обидишься. Это Шахерезады и мужчины Киши. Это светский город, который пьет вкуснейшее гранатовое вино и почитает пророка. Это ореховое варенье, пахлава, компот из кизила и айвы. Это фихуа в декабре. Хлеб из тандыра, чай до утра. А к 7 утра и хаш уже отведать можно. Это душевные застолья и добрые друзья. Это гостеприимство и шарм. Это многонациональный город, который дарит ощущение дома многим приезжим. Это отдушина, вдохновение и мой побег в легкость. Спасибо. Давайте я посмотрю, что у вас тут. Ой. Хорошие шарфы, сувениры, магниты, шелковые, шерстяные. Что хотите есть? Огромный выбор. Вот такие хорошие шарфы есть у меня. А шарфов у меня хватает, Супер слава шарфы. богу. А? Кашемир. Ох, оригинал. 6 цветов из таких. Потом шелковый хочешь? Наш национальный. А шелковый есть у меня, подарили мне. А? Есть у меня шелковый национальный ваш. Новенький. Подарили уже? Да. Вот такие? Нет, вот... Saçtım kızım kolumda gördüm. Вот держусь. Я вам сейчас сниму квартиру, в которой я остановилась. Вы обомлеете просто. Я в этот раз остановилась в таких потрясающих апартаментах. Здесь раньше жили консулы и послы в этой квартире. Приезжали сюда парами и уезжали уже семьями. То есть здесь прям династии такие семейные вырастали. Ну, прям заходишь, и такая квартира интеллигентная, вот эта бакинская, светская. В центре, это как называется? Прямо напротив французского посольства. Очень, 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 очень. По мне кажется, она моя. Надо дорогая осталось ее купить.
Предбанник. Здесь переодеваются, пьют чай, варенье кушают, самовар. Понедельник, пятница женщины, остальные дни мужчины. Вот. Очень классно. Я очень давно ходила мимо этой бани, всегда хотела зайти. И вот получилось, что сегодня, 8 марта, у меня получилось попасть. Меня отлично проскрабировали марокканской баней, потом женщина бал, значит, как медовая. Имя ее, значит, медовая. Массаж мне сделала, и потом еще кофе добавила сверху. Я пропарилась в этой бане, сейчас пью чай. Прекрасное начало дня, и очень приятно, что уступили мне день, потому что я как туристка заехала. И здесь, получается, пятница и понедельник, женские дни. А сегодня 8 марта, среда, день мужской здесь. Мне сказали, придешь утром, мы тебе 1,5 часа выделим. И вот для меня открыли эту баню, очень приятно. Очень стоит того. Напомнила батумские бани. Ну, конечно, не батумские, в Тбилиси. Вот эти вот постройки в центре города. Ну, там серные бани. Вот она такая же постройка, такой купол. Зданию 320 лет. В центре старого города, очень исторически. Очень классно. Рекомендую. Смотрите, какая парная. Здесь мы делали прекрасный марокканский массаж, марокканскую баню, массаж, скраб. И вот сама парная. Прям буду протирать. Оп. Зданию этому 320 лет. Представляете? 320. Видите, вторник, среда, четверг, суббота, воскресенье мужские, понедельник, пятница женские. Номер телефона. Эта баня находится в центре старого города, Сиришехер, недалеко от падения бриллиантовой руки. Сейчас мы подойдем к месту, где снимался эпизод фильма «Бриллиантовая рука», когда они падали в счет «Побери». Смотрите. Вот это кафе, где он стоял. Она стояла. И здесь они, соответственно, падали. Все туристы сюда приходят. Черт побери. Черт побери. Вообще-то нужно падать вот прямо впереди. Где вот этот зверь. Черт побери! Нет, да, Грязевой вулкан, наскальный Петрополь и первобытные люди. Храм огня, религия зороастризма, горящая гора, которая 3000 лет горит. Наш национальный зеленый базар. Святая мечеть Биби-Гейбет, 12 век. Центр Гидар-Алиева. Вечерний тур 2 часика. Региональный тур. Природа, горы, водопады, озера. Шамах Исмаила, Габалинский тур. Да, это вот мавзолей живой дедушка. Пятничная мечеть, 8 век, кстати, 786 год. Кавказские горы Исмаилы. Значит, водопад 7 красавиц. Это одна из веток 7 красавиц. 7 таких веток так по лестнице. Я вино знаю, 7 красавиц. Да. Но у нас самое классное вино, это Нар-Шараб называется. Нар-Шараб. Да. Голубое озеро и канатная дорожка. Там 4 канатные дорожки в рабочем состоянии. Сели 1000-1500 метров. Супер панорама. Город Менников, Лагич, это 1500 лет этой деревни, 800 лет об этой деревне о существовании никто не знал. Там по дороге подвесной мост, там проживают таты, у них свой язык, кстати, самый такой запасной словарный язык именно у татов и у албанцев. 110 тысяч слов запасных. Да. Там самые крутые мастера, медники, которые уже 10-15 поколений занимаются медничеством. Агатовые горы, кстати, это час езды из Баку, 100 километров. Это деревня Хызы, поселок. Так что каждые там 4-5 лет, летнее время, цвета меняются, как бы, даже вот становятся такими разноцветными. Если надумаете, если время будет, и еще. Али вас зовут, да? Меня Олег зовут.
И еще есть Щекинский тур. Вот это хан-сарай, который был построен без единого гвоздя. Это карван-сарай, это гостевая хан-сарай. Албанская церковь, это древняя албанская церковь, более 5000 лет. Водопад Халхал и сам город Шаки. Очень уникальный и сладкий город. Там очень вкусные сладости готовят. И там щекинская кухня. Там самое королевское блюдо, это пяти называется. Это глиновый бокал, его готовят. Да, я, по-моему, ела когда-то пяти, не помню. Но вы Слышала, во всяком но случае. самое натуральное на Шаки. Да, хорошо. Даже есть там один кафешка. Это самый популярный, Да. даже из Израиля, из Америки. Пяти заказывают, туда отправляют. А это вот город Куба, самая вот эта албанская деревня Ханалык, это в Кубе находится. Это прям граница с Дагестаном, с Россией. Самая древняя деревня, в которой проживают там албанцы. А это вот красота Губы. И, кстати, там в Губе есть поселок Красная Слобода. Там проживают горские евреи уже 1500 лет. То есть 13 век. 13 век. 1200, значит, 36 год. А это римская крепость. Это поселок Романы. Да, он был построен. Этот дом построил мой прадед. Этот дом построил ваш... Вот этот, там, где балкон. В 97 году, да. Второй этаж мой дядя жил, первый этаж моя тетя жила. Значит, в этом балконе мой дед с Никулиным, значит, Каневским, Мироновым и даже с режиссером Гайдаем играли нарды и шашлыки кушали там. Это особняк построил мой прадед. Но это не особняк, это как дом, скажем, да. Кстати, там 5-метровые потолки. И мы недавно, кстати, Валерия, обратились к мэру старого города. Балкон, около фонаря. Да, Видите, балкон у вот фонаря. этот балкон в прошлом году отреставрировали. Мы сами хотели это отреставрировать, нам не разрешили. Сказали, нужно обратиться к мэру города. Он пошлет своих архитекторов. И за счет мэрии этот балкон будут заново отреставрированы. Да. Так что... Вот вы имеете в виду на вот этот вот балкон, там деревянный. Сидели, да? Да, да. Играли А Миронов, когда Гайдай. фильм снимали, вот видите этот двухэтажный дом? Да, да. Вот тут был маленький одноэтажный розового цвета дом. Даже в фильме, если посмотрите, в этом фильме этот дом есть. Там проживали русские, в 98 году они продали, переехали, значит, в Россию. И купили вот миллионеры и построили двухэтажный дом. Кстати, он сейчас продается. Буду знать. Ну, снаружи он выглядит... Молодцы. Итальянцы тоже работали, но в основном самые такие востребованные архитекторы были поляки, которые, например, себя строил особняк. У него такие индивидуальные интересы. Ну, многие нефтяные миллионеры тоже очень огромный вклад внесли в Баку. Но это было нефтяное время, как бы. Но после советской власти все это как бы... Кстати, Тагиев, когда советская власть захватила Азербайджан, Тагиев единственный миллионер был, который все свое богатство сдал, и коммунисты ему дали выбор: выбирай один особняк, который до конца своих дней будет жить там. И он выбрал свою дачу, это в Новхана находится, пляжная дача. И он до конца своих дней в возрасте 104 лет умер в этой даче. 104 года, ничего себе. Да, он долгожитель был, кстати. И, кстати, вот около метро, вот, Ичари-Шахар, это старый Баксовет, ему памятник поставили. Метро, и вот слева его памятник. Если что, можете смотреть. Пройдусь, надо будет снять. Да. Хорошо, спасибо. Ребята, вот, пожалуйста, Али, туры в Азербайджане, записывайте, берите номер. Все вам проведет Али. Здесь даже арт-кафе «Бриллиантовая рука». Ребят, ну что, зашла я в кафе «Черт побери». Здесь Никулину в фильме руку перевязывали, гипс накладывали. Ощущение, конечно, знаете, как дома, перед телевизором. Туристическое место, прям рядышком находится. Вы увидите.
На одну зарплату на такси не разъездишься. Кто возьмет билетов? Тачку. Тот получит. Пожалуйста, туристы, Я покупаю билеты не ради туристы падают. газеты надо читать. 8 марта, все нарядные, красивые. Я иду из бани. Все, бреду домой. В общем, я из бани потом дошла в это кафе, черт побери, весь ночью подери. В общем, в нем посидела. Душбаре покушала, гранатового вина выпила. Сейчас пойду отдохну немножко. И на вечер меня пригласили подружки азербайджанки к ним домой. Плов что-то будут готовить. У меня очень необычное 8 марта, поэтому, конечно, я очень рада, что я прилетела, потому что в Дубае как такового 8 марта, ну, у арабов такого нету, поэтому там я никогда не чувствовала 8 марта, только когда мы были с русскоязычной диаспорой. Сейчас уже с украинской диаспорой. Ну и не русскоязычной тоже. Только когда мы были с СНГшной диаспорой, то есть если есть такие люди, сейчас я в основном там с арабами общаюсь, индусы как-то, не знаю, отошли у меня. По работе в основном какие-то все, у которых 8 марта нету. И у меня какие варианты отмечания 8 марта? В Дубае и в Италии. То есть в Дубае это ну такое, как и 14 февраля. Ну хотя сейчас уже начали с этого тему делать. А в Италии там они, короче, девочкам мимозы подарили в лучшем случае. Потом девочки сами собрались, пошли, посидели, сами пиццу поели и все. То и все 8 марта начинают говорить про Клару Цеткин, про эмансипацию. Короче, я очень рада, что я здесь, дышу весной, что здесь перепад температуры. И я вышла из сауны, и тут прохладно, и весна, и тюльпанчики, и мимоза, и девочки. И мы поговорим. Я вот скучала по такому 8 марта, поэтому мне это самое лучшее 8 марта. Вообще за последние, наверное, 5 лет я уже не помню, чтобы я была. То есть за последние 5 лет я или в Дубае, или в Италии, а там 8 марта вообще, ну такое. Что есть, что нету. И тут, в общем, сейчас я кайфую. Так прикольно. Все в Баку ходят с цветами, тортами, красиво, классно. 8 марта. Меня пригласили в гости. Я иду. Значит, 8 марта. И снимать я не буду, потому что не буду брать телефон.